22 год тепличный комбинат, умань. Наш котел вихлочкими тюками. 2,40 метр 20 на метр 20. Сейчас подключаем двух тюков. С распушением получились 2,600. Потому в двери в 2,500 лазит 39. Як твердо паловный хотел вихла энергия солома 3000 киловатт только что сняли сколько было 38 уже 41. 42. 3,5, 3,6, 3,6. А ну еще раз. Ты кислот до, до 3,6. А, ну уже сразу подача обратка, вот да. она стоит на съеме. Все вихлоч 2022 год 3000 киловатт в умане Вот такой выхлоп у нас Греем теплицы 3 мегаватта дает 336 на соломе легко то есть вот такой маленький у нас котел. Вихло 4000 киловатт. Топочка у нас 4,20. 3 на 3. Двери 2,500 на 2,500. А водоохлаждаемая дверь. То 3-мегаваттный котел. Следующий по замену уйдет вот этот якобы 2-мегаваттный с половиной угольный котел. Система очистки котла в части находится в наверху. Що там 70 градусов. О. О, нормально там палило. Ну тепер можна підкидати, да? Не, все, є чому горіти, все нормально. Це вже пів години, 35 хвилин і солома вся на місці. Да загрузка.